Ну что, пацанки, как со школьниками? Да, стоп! Передай привет. И найди себе... Все равно прочитаю. О, жуки майские начали летать. Че, весна, что ли, скоро? Наоборот, блядь, наоборот. Отвечаю, я... Кто-то может мне рассказать, что такого страшного увидел в этой люльке? Господи, блядь. Я увидела того маленького ребенка, которого избивали, который так... Боже, у меня, я не знаю, у меня желудок уже болит, и, видимо, поэтому я пытаюсь как-то отрыгнуть это все. Извините, пожалуйста. Снимаю нам. Я сестру, я... Я не буду с тобой жить, Моретти. Понимаете? Ребят, извините, что меня не было, какал. Ты опять... Иди отсюда. Жук майский пролетел. Меня на самом деле удивляют девушки, которые носят мужское нижнее. Попроси... Сейчас отстрелы будут. Бля, заводится жига. Ела. И смотрела тиктоки. Ну, у меня сегодня такой, знаете, full chill day. Ай. Мне на самом деле всегда... Сейчас нужно ехать прямо прилично. Спасибо большое, брат. Пожалуйста. У меня жесткое ощущение, что пародею сижу на нику. Ну, то есть на задание вообще не... Типа мера безопасности? Не уплывай. Знаешь, вот как только сейчас кое-что произойдет, я тебе скажу, как есть все на самом деле, и мы вырвем эту победу. Вот такой настрой нужен, пародею. Все, давайте. Раз, два, три, снимайте с них маски. Шарите? Или это уже Лер, другая что-то? погадай на полгода на отношения. Вау. Соня, отношения. Эти 20к. Мог помочь настолько, что будешь жалеть, что не пошла раньше. Ой, я напила сейчас газировки вот этой вот. Извините меня, пожалуйста. Садку. Ну, если просто это за один сеанс, то это номинально, потому что... Нет, блядь, не поэтому. Та-та! Чё, в тильте много или просто темы? Да я уже устала, просто время 3 ночи. Что сделал? Туда поехать. Ух ты, нихуя себе. Тай топ Вьетнам то можно. Какой? Купила. Нормально?